Костер угасал. В нем едва теплилась жизнь. Он чувствовал, что и часа не пройдет, как от него останется горстка пепла. Он слабо потрескивал, взывая о помощи. И ручей, пробегавший мимо, участливо спросил: «Вам воды?» Костер зашипел от бессиленной злости. Ему не хватало только воды в его положении. Ручей прожурчал какие-то извинения и заспешил прочь. И тогда над угасающим костром склонились кусты. Ни слова не говоря, они протянули ему свои ветки. Что значит протянутая вовремя ветка помощи? Костер поднялся, опираясь на кусты, и оказалось, что он не такой уж и маленький. Кусты затрещали под ним и потонули в пламени. Их некому было спасать, а костер уже рвался вверх. Он стал таким высоким и ярким, что даже деревья потянулись к нему. Одни, восхищенные его красотой, другие, просто чтобы погреть руки. Дальние деревья завидовали тем, которые оказались возле костра и сами мечтали к нему приблизиться. «Костер! Костер! Наш костер!» — шумели они. «Он согревает нас! Он озаряет нашу жизнь!» А ближние деревья трещали еще громче, но не от восхищения, а от того, что костер подминал их под себя, чтобы подняться еще выше. И все же нашлась сила, которая погасила костер. Ударила гроза, и деревья роняли тяжелые слезы. Слезы по костру, к которому привыкли, и который угас, не успев их сожрать.
пожар страшный, стихийный,